Итак, продолжаем наш обзор. УАЗ Патриот 2010 года выпуска. Скрипучий бардачок. На самом деле у меня уже были такие предположения, что с этим поделать ничего нельзя. Сначала мне казалось, что там что-то лежит не так, потом я понял, что оно вечно лежит там не так. Когда я уже оттуда все вещи вытащил, все равно там что-то лежало не так. Вот настолько противный скрип. Ну, как потом оказалось, скрип был от того, что здесь двойная крышка на бардачке, из двух частей состоит. Внутри пустота. И на составной части, то есть на тех местах, где она касается, то есть по периметру, пластик притерся сильно со временем друг к другу и начал скрипеть. Ну, сейчас он, открываясь, только скрипит, потому что там есть такая вот оська. На второй стоит пружинка, которая фиксируется на пластмассе. Ну, она и скрипит. Только когда открывается. Когда закрыт бардачок, никакого скрипа, ничего нет. Вы можете просто все поприжимать, и он будет скрипеть так, как вы едете. Так же, как и на ходу он скрипит. Что я сделал? Что у меня сработало? Здесь все разобрано, чтобы было накладно. Показать, что можно было. Что тут сделано. Здесь и по периметру видно серый герметик. По периметру все обмазано серым герметиком, где касается. И здесь, собственно говоря, вот тут вот по периметру крышка вся намазана тоненьким слоем герметика серого под цвет пластика. Все, я решил эту проблему. Повторить. Хотя сначала я мазал вот эти пипки, добавил сюда герметик. Мне казалось, что крышка просто болтается, защелкивается и болтается. Она не защелкивается и не болтается, то есть защелкивается и не болтается, а скрипит только по причине того, что пластик касается самого себя, пластика. Чтобы их отделить, я дал слой герметика. Все, проблемы больше нет. Всем удачи!